какая она зеленая, это Бельгия. Какие красивые тут и пахнут. Осень, красота. Симпатично. Три поросенка, когда каменный домик у него был. Ну и природа красивая здесь очень. Сильный дождик идет, но почему-то камера этого не передает, как будто он слабенький. Через камеру лучше видно, я вижу лучше дорогу, чем через стекло. Вот до чего техника дошла. Заливает прям вообще жестко. А телефон лучше видит. Так, мне до Турса было 70 километров. Там база, там будет заправка. А потом еще пилить. Пилить еще 580 мне на 2 дня хватит. А сейчас, друзья, я зачитаю вам несколько, то есть 9 фактов о Бельгии, 9 интересных фактов. Факт первый. Бельгия не просто страна, а королевство. Здесь есть король и королева, замки, подданные и так далее. Все как полагается. Кроме того, Бельгия является негласной столицей Европы. Тут расположен Европарламент, Еврокомиссия и штаб-квартира НАТО. Факт второй. Бельгийский шоколад славится на весь мир, ведь эта страна производит его уже более 400 лет. Бельгийцы обнаружили какао после колонизации Конго, и это сделало их мировой державой по производству шоколада. Факт третий. В Бельгии утверждено 3 официальных языка – немецкий, французский и голландский. Это обусловлено тем, что в королевстве проживает 2 крупных этнических группы – фламандцы – немецкие корни, валлоны – французские корни. Факт четвертый, факт любопытный о Бельгии. В этой стране 99,9%, то есть все дороги, освещаются в ночное время. Во многих европейских странах, даже самых прогрессивных, в темное время суток большая часть дорожного полотна остается без света, но не в Бельгии. Факт пятый. Во всей Европе множество замков, но Бельгия может получить звание рекордсмена. Именно здесь их самое большое количество на квадратный километр. Факт шестой. Трудно посчитать, сколько всего сортов пива существует в Бельгии, но совершенно точно, что не меньше 900, некоторым уже по 500 лет. Это значит, что можно на протяжении 3,5 лет каждый день пить новый сорт пива и ни разу не повториться. Факт седьмой. Слово «спа», под которым сейчас подразумеваются различные оздоровительные и расслабляющие процедуры, произошло от бельгийского курорта города Спа. Факт восьмой. Почти все бельгийцы живут в городах. Городское население составляет почти 97%, так что деревенщина – это не про бельгийцев. Факт девятый, последний. Название валюты евро предложили именно Бельгия, как и сам знак евро.
осталось? 50 километров осталось до цели. Речечка, речушка, речечка, речушка. Облачка висят такие, как будто дождь собрался. Сейчас прибор работает, скоро Бельгия будет. Может быть уже Бельгия, но знака я пока не встречал. Сейчас должен быть знак, что это Бельгия. Вот такого типа будет справа стоять синенький Евросоюз. Пока признаков, что это Бельгия, я не вижу, но да, пока вон соски стоят, сос на обочине стоит французский такой же, знаки вроде все те же, без изменений. Да и навигатор не предупреждал, что мы в другой стране, но сейчас будет. Был указатель Бельгия сюда, желтенький такой. Где-то должен быть знак, где-то же граница. Вау, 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 вау. Что-то строят. Итак, ребятки, мы въезжаем в Бельгию. Вот и осень золотая, вот и Бельгия родная. Насколько родная, не знаю. Вот все, граница. Приехали в Бельгию. Сейчас пойдут оплаты, прибор включен, поэтому мы подготовлены. Вот Бельгия такая вот со строгими постройками, домиками. Так все у них симпатично. Постройки, конечно, как в сказке про 3 поросенка, когда каменный домик у него был. Вот такие домики они и строят. Езжайте с перекрестка с круговым движением. Ну, природа красивая здесь очень. Бельгия, красота. Коровки вон они пасутся, у них там какие-то рыжие. Трактора вон мощные ездят, большие. В общем, я смотрю, здесь какой-то елочный бизнес идет. Вот маленькие елочки высаживают. Потом трактор их что-то срезает такими маленькими. А вот забыли срезать. Вымахали они. Это Бельгия. Смотрите, какая она зеленая. Это Бельгия. Какие красивые деревья. Елочки тут цветут и пахнут. Осень, красота. Осень тут в разгаре. Я еще в желтых очках. У меня вообще такое все зеленое. Прям зелень-зелень. Прям осень-осень. Еще красивее, чем в реальности. Так, 2,8 километра. Сейчас будет какой-то поселок и какой-то гараж. И я уже приехал.